Всем привет, с вами снова Хайнигас, и сегодня мы будем играть в PUBG. Я первый раз играю в PUBG, первый раз записывал летсплей, так что не судите строго. Сейчас мы начнем играть. Дай дозу. Это у меня друг тут. Не обращайте на него внимания. Ты херану прикладом нахуй. Короче, с моего А я пойду достаточно. Сейчас я отрублю, чтобы я их не слышал, то надоело. Папки всегда тиммейты уроды. Не, я подавился просто. Сейчас мы сиганем. Ничего, я буду в рот, погнали нахуй. Пожалуйста, не обращайте на него внимания. Я, если что... Короче, пишите в комментарии, что мне еще снимать. А кто тебе напишет? Там нормально, летсплеер много. Тебе сколько? Все, займи. Ой, ёпта, там чувак. Если что, в этом видео я буду мало говорить. Не смей, говно. Сейчас мой друг включит что-то очень плохое. Надеюсь, что вы это не услышите. Замолчите, недоношенный. Пожалуйста, не слушайте, это мой друг включил музыку. Ничего не страшно. Пою басни, сыпаю калашников. Да-да, у него ужасный вкус. Ничего не страшно. Пою
Если что, сейчас я на него наору быстро. Вырубить тебе! Вы что, дурак, что ли? Выруби это бездушное говно. Оно сделано с душой. Это. Пожалуйста, убери это, Медведев, не мешай мне. Ладно. Пожалуйста. Волшебная колонка тебя послушалась. Волшебная, угу. Причем, заметь, она сама вырубилась. Вкусная. Неплохое оружие. Кого-то застрелил или тебя? Ты меня не застрелил. Еще раз не обращайте внимания, что я буду мало говорить. Потому что больше времени я буду ругаться на друга. Ты чё? Ты веди себя как человек. Ну, хоть наполовину. Так. Ау, это запах. Я сказала, это запах. Я тебе сейчас в нос с ноги дам. Это зоопарк? Нет, это не зоопарк. Тогда почему я разговариваю с обезьяной? Что ты ебанут? Ну что там, вот тебя. Грем закинул. Кого? Кидаю. Блядь, кого? Ты этот, веселюсь. Я смог. Я смог. Я просто испытываю. Синдром. Кто там смог, надо его кидать. Вообще мое любимое дело. Смолком зарядить мордас кому-нибудь. Это хуй сделать. Что вы раздражаете? Они меня раздражают. Я буду даю смолком. А потом тебя расстреливает какой-нибудь задрот. Ну что? Ну или на коньяк хватит. Коктейль. Коктейль бухай. Короче, это видео неудачное. Нормально. Для первого раза сойдет. Ну, у тебя ж как бы уже есть одно видео на канале. Нет, нет. Тогда это далеко не первый раз. Такого у меня нету. Где парашек этот? Ну нахер. Максим бы нашел себе. Я с удовольствием. Ты куда идешь? У говно. Делать они неадекватно. Ой, мама, первый фраг. Так, ушел. Залезай, ушел. Вот такое. О, курточка. Да не классно. Хорошо. На стиле. Все, терни голову. Ставь бич. Перезарядимся. Кажется, что длинное видео никто не смотрит. Все смотрят короткие 10-минутные, 5-минутные. Так я не буду все. Да нормально, одну катку я так солиду быстро. Так что без волнений. Ладно. А ты в курсе, что у нас разговор сейчас? Кто? Да, конечно. Это поболтаюсь, мне интересно, можете... Перелистнуть. Как? Это зачем? Сколько мне? Да. Сейчас зона придет и тебе хана. Кстати, где карта? Я первый раз играю. А, точно. Зона еще далеко, но скоро до тебя буду. А где я? Я желтый, понимаю, да? Ну, это желтый. Ох, куда я точку поставил, дурак?
Ты желтый мусор. Машина, тачка, там Жигуль. О, Жигуль. И что за фигня? Это, Это вообще не Жигуль. ну пофиг. Поехали. Что это за машина, я не знаю. Ярик! Сюда. Ярик будет. Ярик, лови его. Дома, да? Я видел, мы в маску не играем. Да, это да. Сейчас я еду к своим тиммейтам. Оранжевое солнце, оранжевое небо. Молчи, Норик. Норик, возьми. Я не Нарик, у меня просто свой путь жизни. А это что за ускорение, ебать? Нормально. Нормально. Не труха на ладе. Безупречно просто. Не труха на ладе. Не, ну это просто... Я балдею. Сейчас, братана, подберу. Не, ну ты индеец, я с тебя просто балдею. Бам-бам. На, не трухи. Нормально, Жигуль прокачанный. Зима? Чё, браток? Прокачанный у тебя Жигуль. Ты чё его... Говно. Так, копайся в его вещах личных. Труселях второй. Так что у него тут? А чёчки? Фигня, ну нахер. Там и чёчки. Браток, привет. Садись в другую О, машину. баги. Баг. Но на нем прострелить будет легко. Ну, нормально. А Жигуль, по-моему, лучше. Жигуль. О, Вазик. Садись, братан. Да УАЗик, а это хорошо. Да он вообще голый. Да ему пофиг. Садись, браток. Да ему пофиг на тебя, ты знаешь? Ну, сейчас он залутается. Он не это... Да... Нет, он к Вазику пошел. Вазик мой, ты чё? Говно. Вообще Вася. охерел. Вазик мой. Ой, братан. Ну, ладно. Вылезай, он сейчас твой Вазик угодит. Ну ладно, иди отсюда. Ну как бы, у тебя был шанс Вазик. О, Вазик Аск. Прокачанный. Ой, что ж. Ускоряйся. Тут сам вылезет из Вазик. Он вылез. Давайте нам ехать. Что за обзор? Куда хотите ехать? Короче, ну нахер, я туда поеду. Что ты водишь, как надо пробитый? Нормально. Ой, блин. Офигеть! Я энергетика выпил. Баги сопровождаются багами. Ну нафиг. Чё, в Жигули пошел? А как, простите? Что ты увидел? Да не, просто. Вишневый фильм. Ты так подумал, что можно сесть в эту машину. Какого? Да ладно, я на своей жиге спидозно поеду. Спидозно. А чё, разве не спидозно? Не круха на жиге, это нормально типа, да? Нормальный экземпляр? Ладно. Поехали. Врубай. Ярик. Ярик. Да Ярик. Ярик. Ну шо, пацаны? Аниме. Ёпта. Спидозно. Машина, хорошая. Там лучше, чем Жигуль. Короче, я поеду в зону. Да куда ты? Там был Вазик. Даже тут чел где-то. Ну там Вазик. Я хочу я Вазик, я хочу на свой жизнь. Давай. У тебя свой путь жизни, да? Угу. Ты там бегай. Я не понял. А, это братан. Ай, братан, что там мне? Эй, бичи. Окей, Куда едем? Куда едем? Куда едем? Я не понял. Ёпта. Куда едем? Спокойно, проверим немного. Вас упоротый динамик. Нет, у него не было. Куда лута. ехать, У блин, него не было шкалера? лута, нормально. Слышь, Ой, идите в парашу. Знаете, на своей жиге от Гарри Поттера поехал.
Ой, да идите, хорошо. Такой шкаляры. Ладно, сама. Молчи, молчи. Ты шкаляры слышит. Ну, а так ли? Это уже не стопа. Хорошо, остановились. Быстро. А, кстати, я пришел из будущего. Я пришел только доходить, что ты в голову кружишься. Поздно. Точно опоздал. Короче, я поехал в центр зоны. Хотя нет, тут остановились. Дрифт. Что-то так слишком хорошо тормозит как-то. Это жук. Все по правилам, наручник поставили. Пошли лутаться. Все по правилам, чтобы не попалось. Это же Жига. Вроде говна нигде нету. Фу, говна нету. Хорошо. Ай, снимай, ты слабер. Ой, это эти шкалеры. Поехали. Поехали. Это шкалеры те. Поехали на спидозной выйди. Они сейчас киловатт стали. Это не класс был. Я не удивлюсь, если она сейчас взлетит. А это произойдет скоро. Сейчас они вылезут, ты угонишь. Они вылезли, давай угонять. Я лутаться буду? А угнать? Лазик. Не хочу. Что? Ты помнишь, что они угонят и твою Жигу тоже? Не посмею. Ты уверен? Посмею, пристрелю. Обернись. Я не хочу это убивать. Видишь, на твою Жигу уже угнали. Ой. Вот он. Вот он, нахер. Твою Жигу. Что он залезет? Тихо. Подожди, сейчас я глушак поставлю. Он твою Жигу угоняет. Тебя пофиг. Или глушак. А, глушак автоматически? Твою Жигу. Тебя пофиг, что туда. Нормально. Лазик, быстрее садись, пока второй и Ну его не ладно, забрал. гудбай. Это. Все, до свидания. Пока, мужик. Это. Тебя твои три Нам не по пути. Да. Такова жизнь. На спидозном вазике поедем. Едь за Жигулей. О, Видишь, падает. аирдроп. Едь за Жигулей. Дуэт. Ты лазик уничтожил. Ну, нормально. Снимаю или тоже. Как? Это же не тыкал сесть. Ну, Ты лазик убил. убить. А мог бы на Жиге поехать? Нормально. Вон аирдроп. Аирдропик Я не валяется. вижу аирдроп. А я вижу. Где? На миникарте. Тихо говорить не обязательно. Ладно. Но там этот высадился на Жиге. Вон рядом. Рядом с тобой мужик наш. Ох, я вижу. Попал ема. Хотя бы раз в день. Его вырубили. Ну чё, пошли пацаку помогать. Он что там надо начнется? Видишь, он понял, уже подобрал аирдроп. Все, его убили. Я люблю так людей кемперить. Тихо, а где Жигули? Он Жигу убил. Он мою Жигули убил. Прикинь, ема я просто тащер. Сколько людей? Тут легко убивать. Главное от зоны не подохнуть. Я, кстати, за все время ни разу не помер от кого-то. Ну, так как это мой первый лут, то я тоже. Ну, первая игра в PUBG именно. А до этого я еще во Free Fire играл. Сейчас всех задавлю возле аирдропа. Поехали! Это всего лишь баги, это не Жигуль. Ох, я вижу челика. Ну шо? Тут Раздавил пикап, да? его. Это его не убьет, но В смысле не убил? ему будет больно. Ух, собака. Ну нахер. Ты слышишь, что если раздавить, это его не убьет? Не убьет. Да. Ну хоть что-то, зато вырубил одного. Офигеть. Ну все, наше видео кончилось. Наше И видео кончило. Всем пока.